Итак, дубль 2. Вторая попытка доехать до водопада Райское наслаждение, погулять по тамошним окрестностям. Потому что в тот раз у меня не получилось, я уже переехал в другой номер. Вон такой у меня кусочек маленький, виден море. Так, это утром идут шумные работы по восстановлению оздоровительного комплекса Дивный. После заезда детей, человек 100, наверное, было одновременно. Я уже переехал в другой номер. В тот раз в итоге я пошел к остановке, прогулялся по морю. Была такая прекрасная погода. Солнышко светило, красота просто. И я думал, останусь я около моря. И в итоге никуда не поехал. Но сегодня я собрался. Сегодня у меня уже вроде как бы за несколько дней такой прилив энергии произошел. И, соответственно, сегодня я уже думаю, я, наверное, преодолею этот маршрут. Хотя здесь, в принципе, дойти до горного воздуха минут 30. И, в принципе, на автобусе на 148-м там минут, по-моему, 25 он едет. Судя по картам. И мы на месте. Так что, поехали. Ну вот и все. Остановка дачная. Здесь какой-то идет дачный переулок. Но мне вот чуть ниже и там направо. Там какая-то мельница, уже указатели есть. Там какое-то кафе тоже есть. Вот, в принципе, и приехал. Я узнал эту дорогу. Я как-то ездил вверх туда. Там ущелье то ли ведьм, то ли еще что-то. Ну, там очень прикольный водопад. Я в январе там был. Прикольно там. Но это чуть выше дальше. И там тропками, красивыми дорожками, видами выходишь на водопад. И выходишь потом в Дагомысе. Ну, выходишь, я имею в виду, на автобус, который прямиком едет в Дагомыс. Вот чудный поворот. Остановка чуть дальше. О, прям здесь такие поля, конные прогулки, мельница, кафе-бар, райское наслаждение. Вот он, райское наслаждение, водопад. Так, ну сегодня понедельник, поэтому все открыто. Ну, по крайней мере, здесь. Мзду. Мзду никто не берет. Вон сзади слышу, еще машина едет. Проехала какая-то машина непонятная. Ну, там что-то какие-то построечки, дома. Там может, кафе-мафе. Бездомные собаки лучше, конечно, иметь с собой баллончик лишний раз. Потому что могут вот так вот просто тупо подойти и укусить тебя за ногу. Вот что со мной было летом. Я даже баллончик не смог достать, потому что собака вообще молча подошла. Ну, не за ногу, за штанину прикусила. Так что, как бы сказать, ну вот в Сочи такие собаки. Ну, на велосипеде, допустим, по Кабардино-Балкарии, кавказским минеральным водам я ехал. Конечно, да, когда они там летели откуда-то из-за кустов на велосипед, и что баллончик меня спасал. Что и требовалось доказать. Закрыто. Вот эта машина проехала сюда. Райское наслаждение, вот оно. Водопад. Ну, прогулочный маршрут. Такой, я в принципе думал, что этот самый, он там кассы. Ну, понятно. В общем, ситуация следующая. Вон там остановка дачная. Я поднялся наверх. Ну, я не могу, во-первых, поехать сейчас обратно к морю. В Лоо я думал поехать. Автобус будет только минут через 30. Я вот так вверх поднялся. Я в январе был. Ходил. Вот сюда вот. Ущелье ведьм. И здесь прям как раз я по карте посмотрел. Прям, ну, пройти вот сколько? 7 минут. И вот здесь направо сворачиваешь и в лес. Я очень хочу в лес просто.
Это коровы. Ну, это понятно, да, что это корова. Вот, а это жасмин. Но он сейчас не пахнет. Много пчел очень здесь. Не пахнет. В январе он пах, короче. Ну, он маленький был, вот такой, но поменьше. Ну, и как бы его прям берешь, раздавливаешь, он пахнет. Сейчас что-то не пахнет. Я здесь как раз проходил. И вот здесь как раз вот история чая России. Удивительно. Было, понятное дело, в январе, но я насколько быстро прошел этот маршрут. Ну, помню, где какая табличка, где какой дом, где сколько поворотов. Все-таки память-то как работает. Вот эту табличку я помню. Здесь была армянская начальная школа САТЭС, 1902 год. Крутяк. Ну, это же инжир. Прям инжир. Но он прям такой, этот твердый. Так, против солнца я не вижу ничего. Надеюсь, здесь видно. Здесь березка бьет по одному месту людей, которые губят природу. Ну, короче, разбрасывают мусор. Так, и вот здесь написано «Ущелье ведьм». Вот в ту сторону. Очень много божьих коровок. Очень много. Вот если видно, вот это вот все, что вот здесь вот сейчас вот летает, это все божьи коровки. Блин, ну это, короче, жесточайшая жесть. Это я даже стряхивать не успеваю. Обалдеть вообще, откуда их? Что у них здесь сегодня? Какой-то сезон, какой-то праздник, фиеста. И вот под склонами этой горы как раз и будет водопад. Какая-то машина поднимается. В общем, очень сложно что-то снять. Потому что они липнут вообще сразу, залетают за шиворот. Я с собой баф не взял, потому что я же не думал, что я прям пойду прям в лес прям. Ну это вот они, это же кошмар вообще. Прям сразу липнут. Так, там какие-то работы идут, я надеюсь. Фу, прям в рот залетает. Ну, в общем, короче, вот это вход, там вот еще вниз. И там уже можно, ну, начинается это ущелье ведьм. Так, ну все, я пробрался сквозь рой божьих коровок. Ну, ведь не очень приятно, они вообще просто везде. И за шиворот, и в капюшон, и в уши, и в рот, и в ноздри. Кошмар, сколько же дырок у человека, что они в каждую норовят залететь. Так, ну все, вот здесь вниз спускаемся. Так, ну это вот это низ, куда стекаются все вот эти. Ну, сейчас ручейки небольшие. Все равно свежо так. Солнышко неплохо топит 11 ноября. Вот сейчас чаевничаю здесь внизу. Потому что получается, так сказать, нахрапом прям 4 километра. 4,5 до ущелья. Ну, здесь 200 метров. Ну, 4,5 километра. Я сразу разом прошел, да, не отдохнул, не присел нигде. Зато по времени успеваю обратно. Обратно там еще километра. Ну, не обратно, а вперед туда, до Альтмец. 3 километра. Все равно мне в горный воздух возвращаться. Все равно надо ехать на автобусе. Сейчас здесь передохну. И потом с новыми силами уже вот поднимусь наверх. Буду все зафоткать. Буду все заснимать. Все красоты. Ну вот, там дорога внизу. Оттуда буквально пару минут поднимаешься наверх. И вот виднеется вход. Все, загробастал себе нацпарк. Вилли вернул обратно. Особо охраняемая природная территория. Российский флаг висит. И нацпарк сочинский. Ну, я думаю, сегодня понедельник, уже все дети уехали. Соответственно, вход бесплатный. Входной билет взрослый, его написано. 200 рублей. Но они все сделали по 200. Маленький маршрут, большой маршрут, без разницы. Каждый по 200 рублей. Соответственно, это водопад Радужный. Ну, в январе, конечно, вообще было прям шух, мощно. Сейчас, конечно, все подсохло. Дождей нет, поэтому... Ну, как прогулка по лесу, вообще шикарно. Но для меня, по крайней мере, это лучше, чем, да, там где-то на побережье бродить вот третью неделю отпуска, так сказать. Конечно, любой выход на природу сюда для меня прям праздник. Так... Там дальше, если наверх подняться, чуть-чуть верхом пройти, там еще есть какой-то маршрут вдоль вот этой, по этой речке. Можно пройти сколько-то.
Но опять же, я тогда далеко не ушел, потому что было слишком полноводно, поэтому я не ушел далеко. Навязали ленточку. Ой, кошмар, какой ужас. Салфетки. Водопад Девичьи слезы. Наверное, мы не пойдем к нему. Вот написано водопад Девичьи слезы. Не видно, отсвечивает. Но он вот здесь должен быть водопад. А место, похоже, пользуется популярностью. Ну, вроде как бы популярное место. Итак, вот такой красивый вид. Здесь прохладно. Пошел помидорчик, водички помыл. Вообще вода ледяная. В общем, вот такой у меня перекус. И валим. Вальтмец. Это мяско пожарил. Вырезка свинячья все-таки нашел. Пожарил вчера на берегу. Красота, вкусняшка прям. А это прям цельным куском. Ну вот серединку на шампуре пожарил. И вот так вот, как сказать, как холодную закусочку сегодня с собой взял. Так, а еще здесь есть, оказывается, камень желаний. Да, но с этим надо быть осторожней. А то мало ли тут можно, стоя у этого камня, с этим водопадом пожелать. А в итоге при выходе или завтра, или через год это желание окажется ненужным. А оно уже загадано и готово к исполнению и идет к реализации. Так что с желаниями вообще вещь очень такая осторожная. Ладно, в общем, поел, перекусил, насладился. Пойдем подниматься наверх. Нет, ну вот здесь же точно было кафе. Раковина стояла. Они, наверное, кафешку сюда перенесли. Там машина какая-то стоит. Ну вот здесь вот можно подняться дальше. Но я уже не пойду, потому что времени мне мало остается. Около, наверное, 1,5 часов. И солнце начнет уже садиться. Здесь быстро все стемнеет. Они, наверное, сюда кафешку перенесли. Потому что она была внизу. Небольшая, как кафешка, такая, несколько посадочных мест. Погода, конечно, шикарная. Для ноября в Сочи прямо шикарно. Но там внизу было холодно. Ладно, поднимаемся наверх. Наверное, здесь пойдем. И все, иду я в Альтмец. И там уже на автобус в Дагомыс домой. Ну, в дивный в этот свой дивный отель. Ну, вот здесь вот так вот, в общем. Вафи-фафи есть, Wi-Fi. В общем, как бы написано вон Wi-Fi. А так, в принципе, я заметил, ничего такого особо они не убирают. Особенно вон даже лампочки висят. Не выкручивают. Часы ходят. 4 час. Вряд ли сейчас, по-моему, попозже чуть время. И все. Идем наверх. Ну и сразу при выходе с той, так сказать, площадочки. Дорога идет вверх, забирает все-таки там вниз. Был и вот вверх, вверх, вверх. Здесь, наверное, видно, как дорога прям конкретно забирает вверх, там, не знаю, какой уклон-то. И потом он пойдет резко вниз, когда в поселок нужно будет спускаться.
Так что силы надо оставить еще на дорогу обратно. Крайняя, наверное, такая последняя панорамочка. А, да, последняя, там уже не видно. Это вот здесь вот такое вот окошко. Открывается красивого вида. Это фиш, не фиш, там заснеженный. Сейчас тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Все в снегах. Я приехал 2,5 недели назад. Горы еще вершины не были заснежены. Даже на самолете пролетал. Но они были заснежены где-то вот... Что у нас там вот при Эльбрусе, с той стороны, что у нас там... Домбай, Архыз. Вот там было, конечно, заснежено, да. А вот здесь, когда влетаешь, Красную Поляну мы так влетели, как бы сказать. Я там даже не смог разобрать, где Красная Поляна. Вот я только разобрал, где этот скайпарк был, и Мзым-то начиналось. Мы немножко по-другому эшелону, видно, летели. Я по такому ни разу не летал. Ну вот вершины там, где в районе Красной Поляны, чуть ниже, не были заснежены. А здесь уже вот все прям... Вот где вот эта такая седловинка. Вот здесь домик был симпатичный, вон он виднеется, розовый. Вот оттуда я и спускался. Спустился, автобуса нету. Когда он будет, что-то непонятно. Ну, вот это внизу село Альтмес. Оно большое, там, в принципе, красиво было, интересно. Снимать не стал, потому что хочу домой. А автобуса все нет. Вот Альтмец. Ну, в общем, местечко прекрасное. Пройтись, прогуляться по ущелью, по лесу. Отлично, недалеко от общей дороги. От автобусов, так скажем.